Всем привет, с вами Костя, и я сегодня купил в Озоне свитбоксы. Вот свитбоксы, это вот такие вот. Это новые серии свитбоксов и новые серии Чебурашки кино. Я смотрел кино, кстати. 8 штучек, вот коллекция, а 10 штучек вот здесь свитбоксов. Вот такие вот. И, кстати, у меня еще есть из детского мира вот такой вот с апельсином. Только это не свитбокс, а просто в коробочке за 200 рублей придет. Да, за 200 рублей такая штука. Одна фигурка, кстати. Потому что они коллекционные. Одна у нас уже есть в коллекции. Вот она, ну, это не из этих свитбоксов. Первую будем открывать, я думаю, вот в этом не будет повторки. Ну, вроде маленький, но я все равно. Так. Мармелад 100% написано. Да, это не повторка. Сразу понятно, это повторка. Я ощупаю. Но мы все равно откроем. Пакетик, кстати, какой-то... Не, это не повторка. Но такой же, только вот этот с апельсином мне больше нравится. Чебурашка просто без апельсина. Стоит почти так же, но как будто Чебурашка этот стеснительный такой. Бей Чебурашки уже. Пакетик хороший. Так, у нас здесь чего-то надо обводить. И Чебурашка чего-то там знает. Мы уже будем открывать следующий свитбокс. А это мы вам потом прочитаем. Давайте следующий. Это я обведу, наверное, потом. Вот это, я думаю, тяжелетный свитбокс. Написано все по 10 грамм. Странно. Все по 10. Не, давайте вот это. Нет, я чувствую, что это большая фигурка, это не повторка. Так не хочется пакетик открывать. О, он здесь легко открывается. Может, они бракованные? Я не знаю. Открываем бумажечку. Здесь, наверное, уже другая игра. Да. Лабиринт. Чебурашку надо привести к этому ящику апельсину. Игрушка сама. Там не повторка, там крутой чувак. Еще круче, чем этот с апельсином. Ой, сколько апельсина. Вон, какой. 2 упаковки 100% мармелада у нас уже. И уже 2 без повторок. 2 вот этих. Вот это мы не будем считать, но 3 у нас уже есть. Вот это тяжеленный, вот это давайте потом. Вот давайте вот этот Чебурашка. Свитбокс. Открываем. Так не хочется рвать Чебурашечку. Эти коробки я бы забрал куда-то себе. Не, я щупаю, это, короче, повторка. Я его просветил. Это вот такой Чебурашка. А может, не такой? Открой давай. Он еще так запечатан. А может, с другой стороны? Не знаю. Этот повторка, короче, потом мы его откроем. Первая повторка в пакете у нас. Смотрите, уши просвечиваются. Это он, повторка. Не, это не повторка, Костя. Давай тогда ножницы. Сейчас. Ой. На. Ножницы. Это, кстати, похорен ножницы, но все равно. Но мы распакуем.
ребята. И кто же там? Есть. Я распаковал. Нет, это не повторка, ребята, простите. Чебурашка показывает, чтобы вы поставили лайк и подписались на канал и поставили колокольчик. Написано вся коллекция здесь, кстати. Найди 5 отличий. Здесь надо найти уже 5 отличий. Игра вот такая. Найти 5 отличий. Угу. С другой стороны. Пока без повторок все. Одна повторка. Без повторок пока что. Ну да, так положи их пока. Все чебурашки упали, короче. Вот такая большая игрушечка. Здесь, по-моему, большая. Кстати, крутая коробочка. Такой нигде не взять, кроме Озона и Вайбериса. На каждом Я вкладыше закупки, потому что свои эти игры. Развивашки. Ой, как я свитбокс-то порезал. Четвертую упаковку мармелада. Это чебурашка с апельсинами, я ощупаю. Давайте проверим. Ножницы у нас есть точно. Чебурашка с апельсином. Жаль, первая повторочка. Первая. Угадал, я его просветил, потому что можно вот так ощупывать. Кстати, такое же различие, такое же. Лабиринт к апельсинам. Это повторка. Повторки сюда. Ну, пускай здесь. Вкладыши мы тоже считаем. Так, вот еще. Следующий вот такой боксик. И, кстати, первая повторка. Это опасно уже. Это уже очень опасно, что мы не соберем коллекцию. Пятая упаковка вроде мармелада. Ножницы. Пакетик, кстати, хороший, не хочется его разрезать. Но мы его разрежем. Опять? Новенький. Новенький. Чебурашка лежит вот так. Сейчас покажу. На картинку он лежал. Ну, надо на ровную поверхность. Вон, подожди, стой. Надо на коробку просто положить потом. Я так покажу. Чебурашка с апельсинами мне больше нравится. Такой... Мягкий чебурашка. Какой там вкладыш был? Вкладыш? А вкладыша не было. А вот и вкладыш. Что-то новенькое. Что-то вообще новенькое. Это пройди лабиринт только по цветам апельсина. Я даже такое в школе не видел. В школе мне тоже такое задают. Ладно, я шучу. Давайте следующий большой с апельсином. Так что давайте вот это. Открываем свитбоксик. У нас уже все маленькие здесь вроде. Подождите, вдруг мы уже всю коллекцию собрали. Осталось 2 фигурки. 3 фигурки. И 4 и 5 свитбоксов. Это мы еще не открыли. Это, наверное, точно повторка, потому что осталось очень мало фигурок. Да, угадал. Ну, зато повторка и различия такие же. Апельсины опять эти. Угу. Повторки, ну, все равно сюда будем складывать. Все. Так, большая это с апельсином. Берем вот эту. Вдруг это класс вообще будет. Супер классно. Мармелад. Что-то там такое. Можно, кстати, легко просветить этого чебурашку. Так. Новое различие. Чебурашка. Угадай, какие следы принадлежат чебурашке.
Новая инструкция. А чебурашка-то какой? Новенький! Сюда просто, сюда его. Покажи. Сюда складываем, вообще сюда иди. Какой милый. Сюда, чебурашка, сюда иди вообще. Он сидит. Просто сидит вот так. Я думаю, что я двух не найду. Чебурашек. Мы будем пытаться собирать. Сколько у тебя их? 3 осталось. Давай это я тебе высыплю. Сюда чебурашек посадим. Непонятно кто. Итак. Итак. Где ножницы? Вот так. Распаковываем. Бросьте разорву. Ну просто разорвал. Повторка. Повторка. Опять этот лежачий. Ой, 3 таких. Ну, подарим кому-нибудь. И сколько осталось? Вот. Последний. Надежда на них. Последние 2. Вот у тебя А сколько у тебя осталось уже? 2. 2? Каких? Вроде. Ну-ка, ага, вот такого. Сколько осталось накопить? 2 спидбокса и 2 фигурки. Если это будет повторка, мы не соберем всю коллекцию. Повторка? С апельсином, да? Ну И ладно. новое различие. Вот Мы уже не соберем такой же, как из всю детского мира, да? Найди больше информации на сайте. Помоги чебурашке куда-то там добраться. Найти все апельсины. Последний свитбокс, и если мы его откроем, тогда почти вся коллекция будет. Но надежда только на него. Ну, были бы, но если бы мы из этого свитбокса была новенькая фигурка, тогда бы и надежда на него была. Так. Поставьте лайк, пожалуйста. Кто это? Повторка? Ну покажи. Сейчас, подожди. Подожди. Это новенький. А, новенький? Да, это новенький. А какого же нам не И хватает? также вроде новые различия. Найди правильный тень чебурашки. Так, сейчас мы их расставим И все. одна повторка. Сейчас Ну, все довольно расставим. сильно. Вот, ребята, нам не хватает вот этого, который машет рукой. Ой. А, кстати, вы знали, Какого нам не хватает, Кость? нам не хватает, который машет рукой. Где-то там. И, кстати, в этой пачке мармелада всего лишь 3 мармеладки я щупаю. Раз, два, 3. Бракованная пачка Вот мармелада. вся коллекция, смотри-ка, Кость. Какой тебе нравится больше всех? Раз, два, 3, 4, 5. Костя, А. какой тебе больше всех нравится? Больше всех Вот это нравится повторка. вот этот, конечно. Какой? С апельсинами, там. Крутой чувак. С вами был Костя. Всем пока!